было больно. Офигеть. Это стоило того, чтобы проснуться в 4 утра. Я не знаю, как я поеду обратно. Как бы у меня просто на голову что-нибудь не упало. Вау. Вы это слышали? Это звук как из фильма. Это настоящий ПОВ, АСМР. Сейчас только что делать это. Вау! Это вообще что за чудо? Я еду, что-то падает. Деревья раскачиваются со страшной силой. Туда ехать в гору. Но я еду как будто бы с горы. Меня настолько сильно разгоняет ветер. Вилли даже не буду пытаться сделать полперемета. Фух. Пробиваем их. Все пробиваем. Невзирая ни на что. О, там летит просто целая туча на меня. Ладно, едем дальше. Просто не могу. Привет, привет. Ни хрена себе, это жестко. Так. Намек понятен. Это плохая идея. Оп. Уже выбить с колеи. Глаза невольно закрываются, даже если учесть, что я в маске еду. О, нет! Борьба за стихии, твою мать!